Готовы наши заготовки под будущие сабвуферы. Точнее, это уже полноценный короб для сабвуфера. Сверху еще будет лавочка на него накладываться. Уже полностью все собрано, склеено. Здесь осталось выпилить отверстие под фазоинвертор. И можно обтягивать. Обтягиваться будет вот этим вот курзаном, вот таким ромбиком. Также здесь уже частично обтянуты спинки лавочек будущих. И еще сами сиденья. Вот они, сиденья тоже уже подготовлены. Все зашлифовано, зашкурено. Этим я сейчас займусь. И завтра уже машинку будем клиенту отдавать.